Кровавый налог Османской империи. Всем привет, с вами Кира Котова, и сегодня поговорим о янычарах. Уж много вокруг них событий. Итак, многие в курсе, что именно янычары вызывали ужас практически у всех, кому приходилось с ними воевать. Многие сражения уже считались выигранными янычарами, не успев начаться. Как только слышали, с кем нужно было воевать, то складывали оружие заранее. Многие из нас считают, что янычары были турками, но нет. Кто же эти воины? Кем они были и как появились в Османской империи? И почему именно янычары были одной из важной причин распада Османской империи? Обязательно подписывайтесь на наш канал, с нами будет еще интереснее. Итак, давайте начнем сначала. 1330 год можно назвать днем рождения янычар. Для того, чтобы укрепить свои позиции, Орхан создает армию пехотинцев. Но турков бы не хватило на такую армию, и поэтому янычары были христианами, которых пленили и обращали в мусульман. Но армия была неустойчива и не предана, поэтому Мурад I вводит кровавый налог. У христианских семей забирали мальчиков 12-14 лет. Особенно ценились славяне. Они были стойкие в бою и очень преданные, легко обучались и отличались своей выносливостью и силой. Эти народы сильно ценились у турков. Мальчиков отдавали на воспитание в мусульманскую семью, где их посвящали мусульман и зачисляли в корпуса янычар. Воспитание было очень жестоким, им не разрешалось заводить семьи, и еду, которая готовилась в одном котле, чаще всего доставалась с боем. Некоторые мальчики готовились для охраны дворца и для того, чтобы стать телохранителями султана, остальные стояли во главе военной силы империи. Скоро янычары становятся очень уважаемыми людьми в обществе. Многие хотели попасть в их ряды. Когда в империи народ голодал, то янычары были сыты, с деньгами и при оружии. Янычары стали настолько сильно крепнуть, что в XIV веке их насчитывалось около 20 тысяч человек. Вскоре сами турки стали платить за то, чтобы их мальчики стали янычарами. В Османской империи было сложно содержать такую армию, и янычары стали гнуть свои законы. Они часто бастовали и свергали неугодных султанов. Когда в ряды янычар попали турки, то янычарами становились уже по наследству, так как мусульманин начал заводить семьи. От этого расходы на армию увеличились. Большой практикой были, так сказать, мертвые души, которые зачисляли кого-нибудь, лишь бы получать льготы. И в 1826 году султаном Махмудом II была вся эта система разрушена. Что вы думаете по этому поводу? Обязательно подписывайтесь на наш канал, ставьте пальчики вверх и не забывайте нажимать на колокольчик. С нами будет еще интереснее.